Написано «Дом жар птицы». Гостевое клубное пространство для отдыха и творчества. Уютные садовые домики, красоты Жигулей. Ну, я не знаю, там так вроде все деревянное, красивое. Не знаю, первый раз иду, сразу по краю пошел. Тут вот холм, потом там лес. Я вот по этой дороге и туда вправо, все вокруг. Короче, ничего я не покажу, пока ничего не понятно тут.